بخاطري وجناني فطغى على الأوزار والتبيان ألم بخاطري وجناني فطغى على الأوزان والتبيان يا لائمي عذرا لتكرار البكاء فاسمع مقالي واقتسم أحزاني يا لائمي عذرا لتكرار البكاء فاسمع مقالي واقتسم أحزاني رحل الهزاب عن الحياة مفارقا دنياه لم يركن لعيش الله أكبر الله أكبر Мы восхваляем Аллаха, Свят Он и Велик, и просим Его вести нас прямым путем и простить наши грехи. Мы также прибегаем к помощи Аллаха от зла наших душ и от наших скверных дел. Кого Аллах, Свят Он и Велик, направит на прямой путь, того уже никто не собьет с него. А кого Он собьет с истинного пути, то не видать ему верного руководства. Я свидетельствую, что нет божества достойного поклонения, кроме Аллаха, единого, у которого нет сотоварища. И я также свидетельствую, что Мухаммад его раб и посланник, его избранный и любимец, который исполнил свой долг, доведя до нас послание Господа и наставив умму на истинный путь. Он сражался на пути своего Господа, пока не постигла его смерть. Да благословит Аллах и приветствует Мухаммада, его семью и всех его сподвижников. А затем, дорогие братья и сестры в исламе, я уверен, что вы уже, наверное, не в первый раз сталкиваетесь с такими проповедями. Вы и раньше, наверное, видели подобные ролики. Я уверяю вас, что даже если бы ваши сердца превратились в камни, вы бы все равно не остались равнодушными к нашей сегодняшней теме. Мои братья и сестры, правда в том, что умма пророка, да благословит его Аллах и приветствует, находится в положении, которое намного хуже, чем может показать этот 10-минутный ролик. Реальность всегда намного хуже того, что мы видим на экране. И как сказал брат Мухаммад, сегодня мы будем говорить не только о Сирии. Мы не будем говорить о положении мусульман в разных странах мира, таких как Кашмир, Ирак. Я здесь не для того, чтобы говорить об этих местах. Это не потому, что я не переживаю или не сочувствую моим братьям там. Нет. Просто правда в том, что если вы взглянете на происходящее намного глубже, то поймете, что они гораздо в более лучшем положении, чем мы. Вы скажете, что? Что ты имеешь в виду? Альхамдулилля, мы здесь, мы в безопасности, мы живем в благополучии. Здесь у нас удобство, работа, деньги, жены. Все просто здорово. Как же они могут быть более счастливее, чем мы? Но дело в том, братья, что когда вы наденете на себя очки имана и посмотрите на все точки зрения религии, то обнаружите, что все совершенно не так, как вы себе представляете. Эта жизнь когда-нибудь закончится. Хотите вы того или нет, настанет день, и вы покинете этот мир. Неважно, нравится вам это или нет. Мы уйдем из этого мира так же, как ушли из него наши братья в Сирии и в других местах. На все воля Аллаха. Но вопрос в том, как мы его покинем. Как ты уйдешь? А ты все равно уйдешь. Хочешь ты этого или нет? Джибриль, мир ему, пришел к посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, и сказал: «О Мухаммад, живи сколько пожелаешь, но наступит день, и ты умрешь. Люби кого хочешь, но однажды тебе придется расстаться с ней или с ним. Делай, что хочешь, но знай, что ты будешь отвечать перед Аллахом за свои деяния». Итак, что касается наших братьев и сестер, которые терпят страдания, то с точки зрения этого мира, да, мы все сочувствуем им, наши сердца с ними. Повторюсь, с точки зрения этого мира, этой мирской жизни. Да, нам жалко видеть, как человека режут огромным ножом, как другого закапывают живьем, за слова «Ля иляха илля Мухаммадан Расулуллах». Но поверьте мне, братья и сестры,
И если посмотреть на все это глазами веры, мы должны завидовать им. Вспомните Хамзу, да будет доволен им Аллах. Что с ним случилось? Хамза, да будет доволен им Аллах, дядя самого благородного человека, который жил на этой земле. Он пал смертью шахида в битве у горы Ухуд. Многобожники надругались над его телом. Хинд тогда еще не приняла ислам. Она вырезала ему печень и жевала ее. Они разрезали все его тело, вынули органы. Но где сейчас Хамза, да будет доволен им Аллах? В каком он положении сейчас? Он господин шахидов, лев Аллаха и его посланника. Поэтому, братья и сестры, если мы посмотрим на все это глазами веры, то поймем, что дело не в том, как мы живем или как мы умрем. Дело в том, что с нами будет, когда мы воскреснем, когда мы вернемся к Аллаху. Что ты будешь представлять из себя? Какое оправдание ты найдешь перед Аллахом, свят Он и велик? И каждый раз, когда я смотрю этот или подобные ролики, я спрашиваю сам себя, где я в этот момент? Мы знаем, что там происходит. Знаем, что Аллах помогает им. Пусть Всевышний Аллах даст им силу и примет их мученичество, их жертву, и дарует им терпение в постигшем их испытании. Но опять же, братья и сестры, вопрос в том, где мы находимся в этот момент. Что происходит с нами? Братья мои, что должен чувствовать мусульманин, когда он видит своего брата в подобной ситуации? Что он должен испытывать? Какие чувства мы должны испытывать, когда дело касается уммы Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует? Истина в том, братья и сестры, что мы чрезвычайно далеки от них. Сегодня я хочу поставить перед вами 2 или 3 вопроса. Они очень просты и в то же время прямолинейны. Как говорится, не в бровь, а в глаз. Братья, я очень хочу убедить вас. Я постараюсь это сделать, используя Коран и Сунну, конечно же. И, естественно, не все выйдут из этого зала согласны с тем, что я буду говорить здесь. Но я постараюсь сделать все от себя возможное. Я хочу убедить вас в том, что вы в ответе за то, что происходит в Сирии. Вы скажете, что? Я же не Башар Асад. Я не поддерживаю его кровавый режим. Я никого не убивал, не насиловал. Я хороший человек. Но тем не менее, я постараюсь вам доказать, что вы в ответе за то, что происходит в Сирии и в других мусульманских землях. Вы разделяете ответственность за происходящее там. Это все из-за вашего бездействия. И второй вопрос, что мы должны делать? Это очень простой вопрос, не правда ли? Итак, во-первых, братья, почему мы в ответе? Братья, эта умма представляет собой единое целое. Пророк, да благословит его Аллах приветствует, сказал: примером любви, взаимопомощи между верующими, примером милости и заботы друг о друге являются органы нашего тела. Как работают наши органы? Они взаимосвязаны друг с другом. Например, утром вы просыпаетесь с головной болью. Разве остальным вашим органам безразлично, что у вас болит голова? Нет, ведь я просыпаюсь утром, и голова трещит. Но мои легкие, мои ноги, мои руки, глаза, все в порядке. Нет, так не бывает. Все органы взаимосвязаны. Поэтому пророк, да благословит его Аллах приветствует, сказал: верующие подобны органам одного тела. Когда какой-либо орган болит, все тело человека отреагирует на эту боль. Он потеряет сон, или его охватит жар. Просто представьте, что я отрежу вам палец. Разве будет ваш мозг, ваше сердце работать в нормальном режиме, как ни в чем не бывало? Они отреагируют. Вы начнете кричать. Казалось бы, какое дело моему голосу до пальца? Нет, есть дело. Все тело работает как единое целое. Точно так же, братья, и наша умма. Она подобна единому механизму. И Аллах, свят Он велик, будет отчитывать эту умму как единое целое.
И когда грехи нашей уммы поднимаются к Аллаху, свят Он и велик. Я не говорю сейчас о грехах мусульман в Австралии, Нового Южного Уэльса, или о мусульманах в Азии, Африке. Я говорю обо всей умме и о каждом ее представителе. Итак, когда грехи поднимаются, что не посылается в ответ? Испытания, смуты, бедствия, наказание от Аллаха, свят Он и велик. Аллах посылает нам сигналы, напоминания. Почему? Ну уж точно не потому, что Аллах не любит нас. Аллах не посылает беды, потому что хочет, чтобы мы вернулись на прямой путь. Откройте Коран. Там все написано. Аллах, свят Он и велик, говорит: нечестие распространилось на суше и на море. Из-за чего? Из-за деяния людей. Почему, о Господь? Почему это происходит? Чтобы они вкусили. Обратите на слово «вкусили». Аллах, свят Он и велик, не наказывает нас в полной мере. Он всего лишь дает нам испытания. Он испытывает нас за то, что мы ослушаемся своего Создателя. Все, с чем сталкивается сегодня наша умма, это всего лишь испытание. Это испытание для уммы, чтобы она наконец-то вернулась к Аллаху и Его пророку, да благословит его Аллах и приветствует. Чтобы испытать их, и, возможно, они вернутся. И каждый грех, мои братья и сестры, который совершается на земле, влияет на всеобщую милость, которую Аллах не спосылает нам, а также является причиной наказаний, которые постигают нас. Например, кто-то из нас здесь, в Австралии, гуляет со своей девушкой. Вы скажете, как его грех влияет на положение уммы, на положение в Сирии, в Палестине, в других местах. Клянусь Аллахом, влияет. Ты одна из причин наших бедствий. Ты одна из причин, почему умма Мухаммада, да благословит его Аллах приветствует, находится в таком положении. И испытания всегда возвращаются. Никогда не думай, что ты находишься в безопасности. Когда-то Сирия была тихим и спокойным местом, а испытания были где-то там, далеко. Сейчас Сирия, завтра будет Египет, Йемен. Никогда не знаешь, братья, что будет следующим. Мельница уже запущена. Мельница испытаний Всевышнего уже запущена над уммой Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Вы спросите, почему? Просто посмотрите на нашу умму, братья и сестры. Посмотрите, что с ней происходит. Посмотрите на общину ислама, на умму единобожия. Посмотрите, в каком мы положении. Посмотрите, что в сердцах мусульман, что в них на самом деле. Разве вы там найдете любовь к Аллаху и Его посланнику, да благословит его Аллах приветствует? Разве вы найдете там любовь к книге Аллаха, к Его повелениям и запретам? Нет. Вы найдете там любовь к этой земной жизни, соперничество в приобретении земных благ, страсть к наживе, привязанность к мирскому, страсти, проблемы. А где религия? Где-то там, в стороне. Каждый грех, который совершается тобой, влияет на положение мусульман. В Сирии, в Ираке, здесь, в Австралии. Клянусь Аллахом, даже пролитие дождя зависит от наших поступков. Вспомните хадис пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Когда люди совершают грех, дожди перестают лить. И то же самое наоборот. Когда люди учат добру, когда люди призывают к истине, жители небес и земли, даже рыбы в океане и муравей в своей норе взывает к Аллаху за них. Обитатели небес и земли, даже рыба в море и муравей в своей норе просят благословения на того, кто обучает людей благому. Потому что даже звери и насекомые могут страдать от наших грехов. Наши ошибки могут влиять на птиц, на рыб в океане. Вот что такое грехи сынов Адама. Братья, мы должны понять, что Аллах, свят Он и велик, показал нам ясный пример. Что написано в суре Аль-Анфаль? Бойтесь испытаний. Бойтесь наказания Аллаха, которое поразит не только тех, кто грешит. Она поразит всю умму. Всевышний будет спрашивать с нас, как с единой уммы, хотим мы этого или нет, принимаем мы это или нет. Когда кто-либо из нас ослушается Аллаха, на всю умму не спосылаются бедствия и испытания.
Вся умма подвергается наказанию. Именно поэтому мы переживаем такие времена, братья. Поэтому мы испытываем то, что испытываем. Поэтому каждый, абсолютно каждый из нас считает, что он живет в своем собственном мире. Мы стали очень эгоистичными людьми. Взгляните глубже в свое сердце. Будьте откровенны сами собой. Мы только что посмотрели это видео. Быть может, кого-то затронуло то, что он увидел, а кого-то, может быть, и нет. Наверное, их сердца из камня, которые уже ничего не чувствуют. Но даже самые чувствительные из нас, которые могут пролить слезу, когда это нужно, что произойдет через 10 или 15 минут после того, как они выйдут отсюда? Они будут смотреть какое-нибудь комедийное шоу по австралийскому каналу и смеяться без остановки. Мы можем сидеть всю ночь в Ютубе или совершать грехи всю ночь. Кто-то даже вступает в запретные отношения, занимается чем попало, продает наркотики на улице. На нем могут быть армейские штаны. Смотрите, машаллах, готовый муджахид. Но где-то там за углом он продает наркотики, чтобы заработать на жизнь. Братья мои, правда в том, что наши сердца нуждаются в исправлении. Я дам вам один пример. Представьте, что у вас умер сын. Ваш родной сын, а не чей-то другой. У многих из вас, наверное, еще нет детей, но те, у кого они есть, они поймут, о чем я говорю. Субханаллах, когда у вас появляется ребенок, сын или дочка, вы почувствуете в себе такую любовь, такую привязанность к ним, какую не испытывали никогда. И вот представьте, ваш сын умрет. А я увижу вас в этот день отдыхающим в каком-нибудь ресторане. Вы будете есть, смеяться, как будто ничего не произошло. Какой будет моя первая реакция, когда я вас увижу? Брат, твой сын точно умер? Да, он умер, представляешь? Увидев его, я тут же подумаю, по-моему, у него не все в порядке с головой. Потому что это ненормальное поведение. Его сын только что умер, а он празднует, шутит, веселится. Также и наша умма, братья. Она видит то, что происходит в Сирии. И никакого сочувствия. Да что говорить о Сирии, посмотрите на Палестину. Уже более 60 лет там происходят еще более ужасные вещи. Еще более ужасные издевательства над мусульманами. И кого это волнует? Да никого. Мечеть Аль-Акса оккупирована. Ну и что? Кому до этого есть дело? Никому. Вы посмотрите на какой-нибудь клип про Газу. Расстроитесь, может быть, поплачете немного. И все, вы забудете об этом. Что вы? Зачем мне просыпаться на тахаджуд? Зачем со слезами на глазах просить Аллаха облегчить их положение? Конечно, кто-то может сказать: шейх, зачем ты так преувеличиваешь? Остынь немного. И если кто-нибудь из нас, кто поступает так, то есть плачет по ночам, взывая к Аллаху, то что вы ему скажете? Эй, не проявляй чрезмерности. Не надо так углубляться в религию. Не нужно так себя вести, брат. Иншаллах, все будет хорошо. Мы делаем за них дуа. Все нормально. Но истина в том, братья, что в наших сердцах нет той заботы, той обеспокоенности и любви к умме Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, которая должна в них быть. Очень легко говорить друг другу: брат, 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 ахи, ахи. И так весь день. Только и говорим весь день: ахи, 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 я люблю тебя, ахи. Но наша умма на самом деле, никто из этих людей не является тебе братом. В своем сердце ты не чувствуешь к нему братской любви. Если его однажды убьют, ты особо не расстроишься. Да, тебе будет неприятно это услышать, как и любому другому человеку. И клянусь Аллахом, туда, в Сирию, едут люди, которые вовсе не являются мусульманами, которые не имеют веры. Они отправляются в Сирию, пытаясь помочь, сделать что-нибудь для простых людей. Не потому, что они сочувствуют мусульманам или верят в Аллаха, в рай. Не потому, что они чувствуют какую-то религиозную обязанность. Нет, простые человеческие чувства. И даже эти чувства мы не можем найти в своих сердцах. Какое там? Зачем мне ехать в такую даль? Помогать тем, кого я вообще не знаю. Можно ведь просто делать за них дуа. Вот это и есть реальность нашей уммы, братья и сестры. Мы должны понять одно. За то, что происходит с уммой Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, отвечает кто? Дайте мне ответ. Кто отвечает за то, что происходит с уммой Мухаммада? Мы в ответе? Или я в ответе? Мы или я? Я. Это очень важный момент, братья мои.
Сегодня принято говорить «наша ответственность», «наша ответственность». Что значит «наша»? Это значит «О Аллах, будь доволен шейхом Шади, будь доволен шейхом Умаром, о Аллах, будь доволен всеми нашими учеными за все, что они делают. О Аллах, будь доволен нашими муджахидами, даруй им награду. О Аллах, будь доволен этим, будь доволен тем братом. Братья, не говорите «наша ответственность». Говорите «моя ответственность». Я в ответе за то, что происходит с уммой. Ведь когда наступит судный день, Аллах Свят Он и Велик не будет спрашивать отдельно мусульман Австралии или отдельно мусульман Сирии. Не думайте, что Он будет спрашивать с вас, как с членов Союза мусульман Австралии, или мусульман Африки, Египта или Палестины. Нет, Аллах не скажет: отвечайте все, каково было положение мусульман в Сирии. Нет, братья. Каждый из вас будет спрошен по отдельности. Вы знаете, иногда в школах учеников задерживают после уроков в качестве назидания. Весь класс шумел, неуважительно относился к учителю. Один кричал во все горло, другой играл в футбол, третий ударил первого, тот его и так далее и тому подобное. За это весь класс наказывают и не отпускают на перемену. И вот тогда и начинается самое большое веселье. Нам очень весело. Почему? Да потому что все мы вместе. Нас всех подвергают наказанию. Мы не перестаем смеяться, шутить. Вы можете сидеть прямо напротив директора и корчить рожицы, задыхаясь от смеха. Почему так происходит? Потому что нас наказывают всех вместе. Мы все отвечаем за свое поведение. Братья мои, но в судный день такого не будет. Аллах Свят Он и Велик будет тебя одного спрашивать о религии ислам. Он не будет отчитывать вас как единую умму. Что вы сделали ради ислама? Нет, нет, нет. Каждого из вас Аллах спросит, что он сделал для своей религии. Каждого по отдельности. О, такой-то сын такого-то. Ты родился в это время и в эту эпоху. Вот что происходило с уммой в твое время. Что же ты сделал? Какова была твоя реакция? И что мы тогда, братья, сделаем? Ой, горе нам! Наши шейхи не призывали нас к усердию на пути Аллаха. Они даже не могли договориться, когда начинать пост в месяц Рамадан. Они не учили нас должным образом. Они делали то-то. А наши правители делали то-то. Комитет по мечетям делал другое. Девушки одевались вот так открыто. Но дело в том, что Аллах Свят Он и Велик не будет спрашивать тебя за шейха Умара или шейха Шади. Аллах не спросит тебя, как вели себя девушки в твоей стране. Он не спросит тебя, какое решение принимал глава комитета. Аллах спросит, что ты делал. Ты видел вокруг себя харам, нечестие, грязь, беззаконие. Что ты сделал, чтобы защитить религию Аллаха? Что вы ответите? О Аллах! Я был готов к джихаду, но при этом не мог проснуться на утренний намаз. Я планировал совершить множество благих поступков, но Отец внушил мне, что нужно сначала найти хорошую работу, купить дом, а потом уже двигаться вперед. Поэтому, братья, все дело во мне, то есть в каждом из вас. Сирия – это твое дело. Ирак, Афганистан – это твое дело. Каждый раз, когда вы видите какой-нибудь клип, где говорится о мучениях мусульман, о беззаконии, которые они терпят, вы должны спросить самого себя. Это испытание от Аллаха. Что я должен делать? Как мне реагировать на это? Как мне жить дальше? Какие перемены это испытание должно принести в мою жизнь? И если вы будете искренни, то поймете, кто виноват. Вы скажете «я» и только «я». Не мы. Не перекладывайте вину на всю общину. Шайтан пытается одурачить, поиздеваться над вами. Он хочет, чтобы вы почувствовали себя жертвой. Чтобы вы пожалели себя. Якобы вы жертва своего времени. Нет, братья. Пророк, да благословит его Аллах приветствует, начал проповедовать в наихудшее из всех времен. 360 идолов находилось в то время в Каабе. Не по всему миру, а в самой Каабе, в заповедной мечети. Вы можете себе представить 360 идолов? Но пророк, да благословит его Аллах приветствует, днем и ночью призывал людей к единобожию. Днем и ночью тяжелейший труд, опасности на каждом шагу. Утром он призывал людей, а по ночам плакал и молил Всевышнего о помощи. Где эта сунна сейчас?
Сунна. Как мы любим это слово, так ведь? Мы считаем себя яркими последователями сунны. Но единственное, чем мы действительно сильны, так это спорами. Брат, скажи мне, что говорится в сунне по поводу держания рук в намазе. Так или вот так? Субханаллах. Наша молодежь может потратить весь день за интернетом, что-то доказывая, обсуждая. Стоит вам увидеть, как человек, который стоит рядом с вами, держит руки не на правильном месте, вы тут же подойдете к нему после молитвы со словами: «Ассаламу алейкум, брат, пожалуйста, не обижайся, я очень уважаю тебя, но руки нужно держать вот так. Потому что наш шейх сказал вот так, вот так, вот так». И я спрашиваю вас, вы только не поймите меня неправильно. Я ни в коем случае не преуменьшаю достоинства какой-либо сунны пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Самая маленькая сунна пророка, да благословит его Аллах и приветствует, лучше, чем весь этот мир и все, что в нем есть. Но всегда нужно расставлять приоритеты. Осознавать, что сейчас главнее. Какая сунна наиболее важна сейчас. Что сейчас требует большого внимания. Что требует большего порицания. Неправильное положение рук или то, что сегодня мусульмане оставили призыв к религии Аллаха? Главную сунну посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Вы когда-нибудь видели, чтобы брат порицал другого брата за то, что тот не занимается призывом? Попробуйте это сделать. Подойдите к своему другу или к знакомому и скажите: «Послушай, брат, я хочу предостеречь тебя. Ты в большой опасности». Тот скажет: «Что случилось?» «Да, брат, ты хороший мусульманин, который соблюдает сунну, ты молишься 5 раз в день в мечети, совершаешь тагаджуд намаз, ты знаешь наизусть Коран, маша Аллах, ты очень богобоязненный человек с прекрасным характером. Тем не менее, брат, я боюсь, что если ты не изменишься, тебя ожидает огонь ада». Почему? Потому что мы не видим, чтобы ты хоть как-то переживал за нашу умму. Что? А ну-ка повтори, что ты сказал? Я совершаю 5-кратную молитву в мечети, держу пост в Рамадан, выплачиваю закят. У меня прекрасный характер, я хафиз Корана. И я еще должен бояться, что попаду в ад? Да, брат. Ведь ты же читаешь книгу Аллаха. Братья, послушайте, что Всевышний говорит нам в Коране. Пусть выйдет из вас община. Люди, которые призывают к добру. Община, которая повелевает благое и запрещает порицаемое. Они те, которые призывают людей к благу, а когда видят какой-нибудь грех, нечестие, ложь, стараются изменить, исправить это. И что говорится дальше в суре Аль-Имран? Поистине они будут преуспевшими. Что это значит для остальных? Для тех, кто не поступает таким образом. Братья, представьте, что я вам скажу. Каждый, кто носит красную футболку, будет из числа преуспевших. Что это означает для тех, на ком черная футболка? То, что они неудачники. Аллах говорит, они будут преуспевшими. Всевышний также говорит: поистине вы наилучшая из общин, которая была отправлена к людям. Обратите внимание, отправлена. Отправлена к людям. Вы повелеваете добро, запрещаете зло и веруете в Аллаха. Вопрос по фикху, братья. Что должно идти в первую очередь? Вера или призыв? Иман, вероубеждение или призыв людей к исламу? Что главнее? Что с вами? Вам непонятно, что я говорю, или вы где-то летаете? Конечно, вера должна быть в первую очередь. Вера – это то, к чему мы призываем людей. Тогда почему же Аллах в своем аяте начинает со слов: «Вы повелеваете добро, запрещаете зло», а уже затем веруете в Аллаха? В толковании этого аята говорится, что причиной, почему Аллах свят Он и велик, поменял местами свое повеление, является намек. Этот намек на то, что если в вашей жизни не будет повеления к добру и запрещения зла, то ваша вера будет неполноценной. Ваша вера не будет полноценной. Слушайте, что говорит пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Вы непременно будете призывать людей совершать благое. И вы будете удерживать их от совершения зла. Вы непременно будете призывать людей совершать благое. И вы будете удерживать их от совершения зла.
В противном случае Аллах Свят Он Велик не спошлет на вас свое наказание. Затем вы будете поднимать свои руки, взывая к Аллаху, но Он не ответит на ваши дуа. Каждый год 3 миллиона мусульман отправляются в Мекку, чтобы совершить умру в месяц Рамадан. Отправляйтесь в Мекку, в Медину, в Рамадан, и вы увидите, как тысячи и тысячи мусульман рыдают, взывая к Аллаху, за мечеть Аль-Акса. О Аллах! Дай нам перед смертью помолиться в мечети Аль-Акса. О Аллах! Даруй нам победу нашей умме. О Аллах, возвысь ислам. Миллионы мусульман. Но ведь Аллах Свят Он Велик сказал: если мой раб просит меня о чем-нибудь, то ведь я близок. Я отвечу на мольбу моего раба, когда он будет взывать ко мне. Аллах принимает дуа любого, кто взывает к нему. А теперь представьте себе 3 миллиона людей в одном месте, которые одновременно взывают к Аллаху. Разве Аллах больше не щедрый? Разве Он забыл про своих рабов? Разве Аллах не самодостаточный, не богатый, не всемогущий? Неужели Аллах не сможет в течение 1 секунды возвысить ислам, если Он пожелает того? Сможет. Аллах всемогущий, щедрый. Аллах Свят Он Велик, самодостаточный. Но дело в том, что мы не заслуживаем помощи от Аллаха. Мы не заслуживаем, чтобы Аллах исправил наше положение. Как можно надеяться на помощь от Аллаха, когда вы постоянно ослушаетесь Его? О какой помощи можно говорить, когда наши сестры ходят по улицам без хиджаба? А их мужья довольны этим. О, смотрите, моя жена. Он счастлив. Он гордится своим положением. Она ходит в бикини, а рядом с ней идет ее муж, который буквально светится от счастья. Разве Аллах окажет помощь такой умме? Разве Аллах окажет помощь умме, которая не способна даже выровнять ряды во время молитвы? Просто выровнять ряд в намазе. Какой-нибудь брат просто поправляет вас рукой, чтобы вы стали ровнее. И что вы начинаете после этого думать? О Аллах, чтобы я еще когда-нибудь зашел в эту мечеть. Каждый раз одно и то же. Ногу вперед, руку назад, шаг вперед, 2 назад. Неужели Аллах поможет умме, которая не совершает тахаджуд, не читает Коран, не верует в Аллаха должным образом, которая не совершает молитву в мечети? Зачем вы обманываете сами себя? Неужели, братья, мы еще можем надеяться на то, что Аллах окажет помощь этой умме? Вы думаете, что Аллах поможет такой умме, как мы? Клянусь Аллахом, если Всевышний Аллах захочет помочь этой умме, то никакая армия, никакие мировые коалиции и политические союзы, никакие заговоры масонов, ничто не помешает Аллаху выполнить его решение. В битве при Бадре участвовало 313 человек. 313 настоящих мужчин, сподвижников Мухаммада, да благословит его Аллах приветствует. У кого-то был только нож, у другого камень, у третьего палка. Это и армией-то не назовешь. У них была всего лишь 1 лошадь, 1 на всех. И они сражались с хорошо подготовленной армией, с 1000 воинов. Но Аллах пожелал, чтобы эти 313 победили. И все на этом. Как же легко это для Аллаха. 1000 ангелов были ниспосланы с небес, чтобы помочь мусульманам. Зачем? Зачем Аллах Свят Он Велик отправил 1000 ангелов на битву при Бадре? Кто может ответить? Аллах Свят Он Велик не отправил ангелов, чтобы те выиграли сражение мусульман. Нет. Всевышний Аллах говорит в Коране: Аллах не послал ангелов только лишь для того, чтобы укрепить вашу веру, укрепить ваш дух, ваши чувства. Увидев ангелов, вы поняли, что победа за вами. Разве Аллах нуждается в том, чтобы Джибриль и другие ангелы выиграли битву за мусульман? Аллах ни в ком не нуждается. Вопрос в том, как сделать так, чтобы Аллах был на нашей стороне. Как нам заслужить Его помощь? Ведь слова Аллаха ясны, как солнечный день. Просто откройте Коран и прочитайте. Аллах пообещал даровать победу верующим. Какое отношение это имеет к нам, дорогие братья?
Это простые и ясные слова. Аллах, свят Он и велик, обещает победу и помощь для верующих. Имеют ли эти слова отношение к вере, которая в наших сердцах? Да, имеют. И довольно весомые. Конечно, имеют. И сегодня мы видим это в Сирии и в других местах. Скоро все решится. Победа придет, и режим Башара Асада будет свергнут, иншаллах. И наступит радость. Скоро вы увидите это. Но дело не в Сирии и не в Башаре. Дело не в Ираке и не в Афганистане. Дело во мне. Вопрос в том, если режим Асада рухнет, Сирия станет свободной, и на ее территории будет установлен халифат. Маша Аллах, одним словом, если наступят прекрасные времена, но при этом я отправлюсь в адский огонь, то кем я окажусь? Победителем или неудачником? Конечно, неудачником. Маша Аллах. Вот видите? Значит, дело не в Сирии и не в Египте. Дело в тебе. Аллах спросит с тебя, что ты сделал для ислама. Что ты изменил вокруг себя? И что вы ответите? О, у меня были твердые намерения, но ведь я же не ученый. Я не алим. Вот если бы я был ученым, то я бы сделал это, я бы сделал то, я бы пошел туда. Если бы у меня были исламские знания, то я не слушал бы своих шейхов. И вообще от их болтовни у меня только голова болит. Они никогда не могут прийти к единому мнению. У них только одна болтовня, они спорят и что-то делят. Занимаются бизнесом, терпеть их не могу. Да, конечно, брат, все, что ты говоришь, это правда. Но неужели ты считаешь, что кто-то стал ученым в тот момент, когда его родила мать? Ой, смотрите, родился Бухари. А этот младенец, хафиз Корана, субханаллах. Это дар Аллаха. Вы понимаете, да, о чем я? Ты можешь сидеть за своим PlayStation, ходить в качалку 3 раза в неделю, гулять с девушками после школы, наслаждаться жизнью, маша Аллах. Все это прекрасно. Зачем переживать, что у тебя нет исламских знаний? Ученым нужно родиться. Не всем же так везет. Это избранные люди. Нет, брат. Если ты хочешь стать алимом, то будь им. Аллаху Акбар. Я могу вам перечислить целый список ученых, которые начали изучать науки после того, как им исполнилось 50 лет. Они начали после 50 лет. И я говорю о светочах нашей уммы. Некоторые из них даже не успели жениться за свою жизнь. Например, имам Ан-Науи, шейх Уль-Ислам ибн Таймия, да помилует их Всевышний Аллах. Они решили не вступать в брак ради религии. А что мы? Мы даже не можем притупить наш взор ради религии. После этой лекции, конечно, мы будем полны энергии. В нас все будет кипеть от любви к исламу. Я готов, только покажите мне врагам. Маша Аллах. Но стоит вам выйти на улицу и увидеть какую-нибудь девушку в мини-юбке. Тут же все забывается. Что происходит в этот момент? Все будут глазеть на нее. Шейхи, студенты, дааватчики, уличные бродяги. Однако каждый смотрит по-разному. И, пожалуйста, не поймите меня неправильно, слишком буквально. Может быть, я немного и преувеличиваю. Увидев такую девушку, уличные бродяги скажут: «Вау, ничего себе!» А вот что скажет религиозный человек: «Астагфирлах». Это что такое астагфирлах? Астагфирлах, аузу билля. Братья, вы только посмотрите на эту фитну. Все, и все смотрят. Особенно, когда люди не видят вас. Разве не так? Всевышний Аллах говорит: «Я знаю о вероломстве глаз». Дай-ка я взгляну. Ведь никто же не видит. Я оглянулся вокруг, чтобы удостовериться. Никого нет. Клянусь Аллахом, братья, каждый взгляд, брошенный на запретное, будет иметь последствия для всей уммы Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. То, что вы не совершаете тахаджуд намаз, не плачете, взывая к Аллаху, отразится на умме пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Каждый грех, который вы увидели, но ничего с ним не сделали, чтобы исправить его, будет иметь последствия. Какие? Гнев Аллаха. Гнев Аллаха снизойдет на общину, в которой открыто совершаются грехи, и при этом все молчат и не пытаются исправить положение. Послушайте, что говорит Всевышний Аллах, свят Он и велик.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Всевышний Аллах проклял неверующих из числа сыновей Исраиля. Он проклял их от имени пророков Дауда и Исы, сына Марии. За что? За то, что они совершали грехи и приступали к границе дозволенного, который установил Аллах. Когда перед их глазами творилось нечестие и распространялись пороки, никто из них не запрещал этого. Они молча наблюдали, как вокруг них творилось зло. Например, какой-нибудь брат будет совершать грехи перед нами. Что мы на это скажем? Оставь его в покое, прояви мудрость. Но где же эта мудрость, когда дело касается призыва? Куда делась ваша мудрость в этот момент? Брат, встань и потрать 5 минут на призыв к религии Аллаха. Ой, нет, шейх, вы знаете, я не умею говорить на публике. Призыв это не для меня. Но почему, брат? Я же видел, как ты говорил о каких-то пошлостях. Видел, как ты вел запретные беседы. И твой язык в тот момент был вот такого размера. Маша Аллах, он просто не знал отдыха. Ведь ты же можешь говорить о машинах, о девушках, о прочей ерунде. Пойдем хотя бы немного будем говорить о религии. Ой, шейх, нет. Но если что, вы держите меня в уме. Если что, я в запасе. Я могу делать что-нибудь другое. Братья, почему мы стесняемся показывать свою веру? Когда дело касается религии, мы вдруг становимся такими стеснительными, такими неразговорчивыми. Я спрашиваю, брат, почему ты не занимаешься призывом? Что тебе мешает? Он отвечает, знаешь, шейх, и обратите внимание на мысли, которые сатана внушает нам. Брат, почему ты не занимаешься призывом? Шейх, я не хочу быть похожим на тех дааватчиков, лицемеров, которые призывают людей оставлять запретное, хотя сами они грешат. Да наставит тебя Аллах, брат мой. Ты прав. Плохо, когда призывающий к Аллаху человек совершает какие-то грехи. Но дело в том, что человек, который совершает грехи, но не призывает к исламу, получает двойной грех. Его грехи намного хуже, потому что необходимо как призывать к Аллаху, так и удерживать от харама. Это правило, которое все мы должны понять. Если ты грешишь, то это совсем не значит, что на тебе нет обязанности призыва. Нет, в этом случае на тебе двойная обязанность. Если бы призывом занимались только полностью чистые, безгрешные люди, то я бы не сидел здесь перед вами. Я бы сказал себе, мне хватит того, что я читаю свой Коран. Зачем мне призывать? Пусть призывом занимаются другие. Нет, братья, все не так. На каждом из нас лежит обязанность. Обязанность призывать людей к религии Аллаха Свят Он и Велик. И каждый из нас обязан иметь благой нрав. Каждый должен удерживать себя от грехов, совершать добро. Если ты хочешь, чтобы твой призыв был успешным и эффективным, то соблюдай эти условия. На тебе лежит ответственность за успех и процветание всей уммы, а не только мусульман Сиднея или Австралии, всех мусульман, которые живут на этой земле. Я в ответе за это. После этой лекции мы должны осознать всего лишь 2 истины. Если вы сделаете это, то приобретете такое ценное сокровище, которое вы даже не можете себе представить. Всего лишь 2 вещи, и они очень просты. Первое. Я в ответе за то, что происходит с уммой. Я и никто другой. Ни Башар Асад, ни Мубарак, ни ученый, ни женщины с их фитной. Я. Все дело в моих недостатках. Это я ленюсь, я проявляю слабость, я бездействую. Это я не плачу перед Аллахом, прося за всю умму. Я все время занят, только лишь мирскими заботами. О том, когда жениться, сколько детей иметь, как купить дом, машину. Я трачу свое время на интернет. Я тот, кого шайтан обвел вокруг пальца, заставил забыть про обязанность, возложенную на меня Всевышним Аллахом. И вторая истина – это какую пользу я могу принести умме? Как мне изменить тот порок и разврат, что вокруг меня? Ответ очень прост. Работать на пути Аллаха, распространять Его религию. Каждый знает свои возможности. Я не пришел сюда, чтобы судить вас. Брат, у тебя вот такие недостатки, а у тебя такие. Ты должен делать так и вот так. Кто я такой? Аллах будет спрашивать с тебя в судный день. Только Аллах знает, на что ты реально был способен. Только Он знает твои возможности. Братья, когда дело коснется какой-нибудь глупой игры, все мы ведем себя как настоящие муджахиды. Видели, как те, которые играют в регби? Субханаллах. Никакого страха. Прыгают, катаются по земле, ломают друг другу шеи, разбивают подбородки в кровь. И все это ради пустой никчемной игры. Он готов умереть на поле, лишь бы забить гол. Братья, хватит. Аллах видит, как мы действуем ради мирской жизни. Работаем под палящим солнцем, на крыше.
или где-то под землей, видит, как мы часами напролет трудимся, потеем, чтобы заработать еще больше денег. Аллах видит, как ты выкладываешься в тренажерном зале, качаешь свои мускулы. Смотрите, какой я качок, маша Аллах. Ну вот наступил Рамадан, время таравих намаза. И что? Нас хватает всего лишь на несколько минут. Ах да, мы еще можем похвалить имама за прекрасное чтение Корана. Быстро закончив молитву, мы спешим домой, доедать сладости. Брат, почему бы тебе не помолиться чуть дольше? Сделать дуа за умму, за наших братьев в Сирии. Ой, знаешь, шейх, врачи сказали, что у меня проблемы с позвоночником. Мне нежелательно часто нагибаться. Брат, ну ты ведь полдня качаешься в тренажерном зале. Как это? Ой, я забыл сказать, что у меня еще и колени болят. Шейх, честно говоря, все это ради показухи. Я особо не напрягаюсь. А так, качаюсь просто для хорошей фигуры. Как дело касается религии, мы превращаемся в неженок, на которых и дунуть страшно. Брат, маша Аллах, я вижу, как ты активен на своей работе. Пойдем, нам нужны такие для призыва. Ой, шейх, призыв это не для меня. Вот что мы слышим каждый день. Поэтому, братья, очень важно, чтобы мы наконец-то осознали. В судный день ты будешь отвечать не перед шейхом, не перед своим другом, которого ты можешь обмануть. Ты будешь отвечать перед тем, кто точно знает, что в твоих возможностях. Кто знает, каков будет результат, если ты совершишь то, что задумал. Аллах знает, чего я могу добиться, если сделаю призыв своей целью жизни. Никто не знает лучше него. Вы не сможете обмануть Аллаха Свят Он Велик. Не сможете выкрутиться. Ваши руки, ваши ноги, ваше тело будет говорить за вас, если вы решите обмануть. В судный день это не пройдет у вас. Аллах твой судья. Он знает о твоих способностях, знает обо всех милостях, которые дарованы тебе, и как ты ими распорядился, как ты использовал их, чтобы распространить его религию и помочь умме Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Вы поняли меня? Иншаллах, я надеюсь, я донес до вас то, что намеревался. Если вы не поняли меня, то я прошу прощения. Значит, это мой недостаток. Если же вы поняли меня, то я прошу вас начать действовать. Наша умма требует больших перемен. Наша умма нуждается в вашей помощи. Любой, даже самый незначительный. Клянусь Аллахом, если каждый из вас сейчас будет заниматься призывом хотя бы 10 минут в день, мы добьемся больших результатов в будущем. Братья, я прошу вас, все вы должны принимать участие в деле призыва. Мы должны укреплять нашу религию, религию наших братьев, сестер в исламе, в наших домах, среди наших женщин и детей. Везде мы должны быть примерами для других, быть образцами истинных мусульман, знающих, как нужно себя вести, читающих Коран, совершающих ночные молитвы, призывающих к религии Аллаха, а потом среди ночи мы будем просыпаться на тахаджуд и взывать к Аллаху: «О Господь наш, прими наши дела и сделай нас полезными для Твоей религии». Все, вы готовы к этому? Иншаллах.